Всем привет, меня зовут Небов Данил Сергеевич, я ветеринарный врач центра Катанай, филиал город Иваново. И сегодня мы поговорим с вами о такой теме, как кашель у собак. Почему же он появляется, чем он опасен и что такое вообще это у животных. Причины появления кашля у собак могут быть как внешнего характера, механического, так и иметь внутреннюю природу. К механическим причинам кашля у животных относятся случаи, когда животное, допустим, проглотило инородный предмет. Также это какие-то травмы грудной клетки. Внутренние факторы возникновения кашля представляют собой обширную группу. Как бы в этих ситуациях кашель представляет собой вторичный симптом и развивается на фоне основного заболевания, то есть уже как какое-то вторичное заболевание. Среди самых распространенных, отмечают виды кашля, это аллергический, то есть причины, вызывающие кашель, это аллергические реакции, острый трахеобронхит, сердечно-сосудистые заболевания, пневмонии, инфекции также могут вызывать и глисты. Общим для всех видов кашля является его механизм возникновения, то есть это короткий вдох, рефлекторное сокращение гортанной мускулатуры, спазм брюшных мышц, раскрытие голосовой щели, и в конце уже у нас происходит выдох. Теперь мы с вами поговорим о каждом кашле чуть-чуть более поподробнее. В первую очередь поговорим об аллергическом. Аллергический кашель сам по себе у собак он сухой. То есть он наблюдается в совокупности со следующими проявлениями. Это чихание, покраснение глаз, покраснение белков глаз, синюшной слизистой оболочки ротовой полости иногда. Появление такого вида кашля может быть связано с сезонными особенностями. В первую очередь это когда наступает у нас пора цветения, или может иметь постоянный характер. Если возникновение этого кашля у нас имеет постоянный характер, то в первую очередь здесь необходимо выявить аллерген и устранить его. В качестве раздражителей, то есть аллергенов, могут выступать различные химические средства, то есть это духи, дезодоранты, освежители воздуха, то есть любая бытовая химия. Также может быть некоторые продукты питания, то есть пищевая непереносимость. Следующий вид кашля – это питомниковый, либо, как его еще называют, вольерный кашель. Появление этого кашля – это верный признак трахеобронхита. Болезнь называется на фоне заражения у собаки палочковой бактерией Bordetella bronchисептика. Возбудитель относится к роду, то есть, который вызывает у человека еще такое заболевание, которое называется коклюш. Передается воздушно-капельным, либо еще называется элементарным путем. Основным фактором то есть заболевания таким кашлем является ослабленный иммунитет и генетическая предрасположенность, в том числе особенности строения дыхательной системы, стеноз трахеи, то есть, как еще называется, сужение трахеи. Главные симптомы питомникового кашля – это отказ от еды, насморк, кашель, рвота с пеной и повышенная температура. Кашель при данном виде заболевания сам по себе сухой и такой редкий. Заражение таким видом кашля возможно у питомцев в одновременном нахождении, то есть в скоплении с большим количеством собак. В основном это открытые площадки для выгула, либо какие-то вольеры, либо питомники, приюты. Не стоит исключать того, что даже когда животное находится в холле, оно не вакцинировано, то есть в холле клиники, находится в контакте с другими животными, тоже есть риск того, что оно может заразиться питомниковым кашлем. Следующий кашель, который мы с вами рассмотрим, это кашель при патологиях сердца. Такой кашель сухой, прерывистый, нередко является, подает нам знак о том, что у нас есть проблемы с сердечной системой. Чаще всего при поражениях при данном виде кашля оказывается сердечный митральный клапан. Отклонение в работе этого важного органа приводит к тому, что кровь попадает в сердце и скапливается в предсердии. Для такого кашля имеет следующие признаки: общая слабость, вялость, утомляемость, отказ от движения, одышка, синюшность десен животного, собака не может нормально сидеть. Диагностика при таком виде кашля осуществляется в ветеринарной клинике методом ультразвукового исследования сердца. Помимо этого измеряется артериальное давление и смотрится ЭКГ. Терапия при данном виде кашля заключается в снижении физической нагрузки, назначении препаратов, поддерживающих работу сердечно-сосудистой системы. В тяжелых случаях
даже используется хирургическое вмешательство. Вторым по частоте выявления является перикардит. Это воспаление наружной оболочки сердца. Оно может иметь инфекционное и травматическое происхождение, нередко сопутствует онкологическим заболеваниям. В дополнение к проблемам с митральным клапаном оправдано при применении такой патологии, когда мы ее встретили, применение диуретиков. Они стимулируют у нас отток жидкости. Следующий вид кашля, то есть из-за чего у нас возникает кашель, это пневмония. Пневмония – это само по себе опасное заболевание, которое при отсутствии нужного лечения приводит к гибели питомца. Встречается несколько видов данного заболевания. У собак оно зависит от типа воспаления. То есть может встречаться бактериальная пневмония. Это самый распространенный вид пневмонии, вызывается многочисленными патогенными микробами. Возбудитель в первую очередь поражает легочную ткань, в результате чего развивается дыхательная недостаточность. Характер течение болезни острый и чаще всего сопровождается лихорадочным течением, то есть повышением температуры тела. Следующий вид пневмонии, который часто очень встречается у собак, это аспирационная пневмония. Это токсическое поражение легочной ткани в результате попадания в дыхательные пути инородных, то есть предметов. Лечение при таком виде пневмонии состоит в первую очередь при удалении этих инородных предметов с последующей оксигенотерапии легких. Основные виды диагностики при всех видах кашля, то есть что нам необходимо установить причину, это рентген. В дальнейшем это делается УЗИ-скрининг сердца, возможно ЭКГ. В любом случае, если у вашего питомца возник кашель и вы переживаете, боитесь, что не знаете, что с ним происходит, в этом случае необходимо обратиться в клинику, чтобы доктор провел всю необходимую диагностику и назначил соответствующее лечение, уже отталкиваясь от результатов исследований. В принципе, это все, что хотелось сказать сегодня по кашлю у собак. Если у вас будут какие-то вопросы, можно задавать их в комментариях. Так, всем спасибо за внимание и до свидания.